Леонис был одним из 3 героев, которым было поручено защищать город, подвергшийся нападению огров. А Ракаэль начинает использовать мощную магию. Однако он хотел уничтожить не только монстров, но и горожан. Тогда Теорис использовала бы свою силу, чтобы оживить горожан. Но у Леониса была другая идея, он не хотел видеть, как страдают горожане, поэтому он использовал свой меч, чтобы разрубить заклинание Аракаэля пополам. Аракаэль был сбит с толку, но Леонис, которому в то время было еще 12 лет, не мог видеть, людей уничтожают и возвращают к жизни. Затем он спрыгнул вниз и начал добивать огров одного за другим. Горожане с благоговением наблюдали, как он разделывал огров и даже боролся с еще одним. Кое-что было ясно. Каждый горожанин видел в Леонисе настоящего героя и любил его. Однако 2 других не любили Леониса, особенно Аракаэль. И именно поэтому 4 года спустя Леонису было поручено победить монстра под руководством жителя деревни. Жители деревни очень счастливы, так как им поможет Леонис, который считается величайшим фехтовальщиком и героем священного меча. Житель деревни похвалил навыки Леониса, но тот просто отмахнулся от этого, упомянув, что его задачей было победить повелителя демонов. Они вдвоем прибыли на место, где находился монстр, но Леонис был сбит с толку, потому что место было пустым. Он обернулся, чтобы спросить жителя деревни, где находится монстр, однако тот исчез. Затем Леонис понял, что это ловушка, и попытался дотянуться до своего оружия. Однако на него была наложена гравитационная магия, чтобы удержать его. Он увидел 3 магов вокруг себя, а затем появились и несколько солдат. Солдаты быстро схватили несколько цепей и удержали его в воздухе. Знати королевства не понравилась сила и влияние Леониса, поэтому они решили уничтожить его. Солдаты быстро выбежали вперед со своими копьями и вонзили их Леонису в грудь. Он пытался сопротивляться, но в конце концов потерял все свои силы. Солдаты опустили его на землю, прокомментировали, как была выполнена их работа, и ушли. Несколько минут спустя перед ним появляется девочка. Она знает, что он все еще слышит ее, и спрашивает, что он чувствует после того, как его предали люди, которых он спас. У Леониса были негативные мысли, но он не мог обижаться на человечество за то, что оно предало его. Она спросила, что он думает об этом мире, но Леонису было все равно, потому что он был близок к смерти. Затем девочка призналась, что хочет восстать против этого мира. Леонис в замешательстве, но она объясняет, что она Розелия, богиня восстания. Она держит его за руку, обещая оживить его. Не как героя, а как нового темного лорда, который спасет мир. С тех пор Леонис медленно начал превращаться в нежить. Он провел годы, сражаясь в войнах как повелитель демонов, пока однажды не вернулся в свой замок, снова встретил Розелию и не подарил ей военные трофеи. Она сказала ему, чтобы он подержал их у себя некоторое время, и похвалила его за то, что он очень могущественный. Он сказал ей, что у него появился новый благородный друг по имени Блэкос, и его народ будет взят под защиту королевства Леонис. Розелия также вручает ему его старый священный меч в качестве подарка за победу. Она говорит ему, что священный меч ему больше не подходит, и меняет его на меч демона. Она говорит ему, что он не может обнажить меч, если это не поставит под сомнение его правдивость. Но если несколько лет спустя 6 героев решили начать войну против Леониса, который полностью принял облик демона. Темный лорд. Армия скелетов повелителя демонов устремляется на поле боя, чтобы сразиться с героями. Но герои были наделены божественными силами и теперь обрели ангельский облик. Повелитель демонов Леонис сидел в своей комнате и наблюдал за происходящим со своего шара. Все его крепости были разгромлены, и это их последняя линия обороны. Скелетам удается уничтожить нескольких солдат-людей, но одному из героев нужна сила, чтобы вернуть их к жизни. Внезапно появляется огромное существо, похожее на дерево, что приводит повелителя демонов в ярость, потому что он узнает в нем главного героя-мудреца, который перестал быть человеком, чтобы получить больше силы. Леонис встает и призывает свой посох присоединиться к битве. Но его товарищ Фенрир и верный генерал останавливает его, напоминая Леонису, что он дал обещание богине восстания. Она поручила ему кое-что сделать, когда он был еще человеком, поэтому Леонис решил смириться с поражением. Он бросает свой посох и направляется к двери, в то время как его замок разрушается. Прежде чем войти, он пообещал, что воскреснет через 1000 лет и вернет себе трон. И вот он запечатал свою душу в величественном мавзолее. 1000 лет спустя мы видим, как 2 девочки исследуют руины замка Леонис. Селия и Регина отправляются на разведку руин, потому что у них есть сообщение о том, что какие-то монстры, называемые пустотами, строят там свои гнезда. Они идут по коридору и достигают огромной двери. Селия узнает в ней королевский мавзолей, где короли-повелители демонов решают отдохнуть в ожидании своих последних дней. Затем Селия замечает какие-то надписи на двери и дотрагивается до нее. Внезапно дверь активируется и открывается. Она берет свой пистолет и заходит внутрь, где находит огромный кристалл. Затем она понимает, что внутри находится человек, и решает помочь ему. Затем мы видим Леониса в пустынном месте.
месте. Он видит Розелию, бога, которому когда-то дал обещание. Он говорит, что наконец-то нашел ее, а она отвечает, что прошло более 1000 лет с тех пор, как они встретились. Леонис объясняет, что он ничего не мог сделать против божественной силы, данной героем, поэтому он решил запечатать свою душу, чтобы сдержать данное ей обещание. Она отвечает, что счастлива, что он все еще помнит об этом, и поднимается в воздух. Леонис пытается остановить ее, но она просто говорит, что надеется встретиться с ним снова. Тем временем Селия пытается выстрелить в кристалл, чтобы спасти Леониса, который находится внутри. Он жалуется на шум и задается вопросом, не прошло ли уже 1000 лет. Он полагает, что ритуал реинкарнации прошел успешно. Затем Леонис замечает, что Селия пытается выстрелить в кристалл. Он понимает, что она человек, и думает, что она пытается ограбить его могилу. Поэтому он решает показать ей силу перевоплощенного повелителя демонов. Он использует свою магию, чтобы разбить кристалл и сбить ее с ног. Затем он решает покончить с ней, попытавшись ограбить его могилу. Но он останавливается, когда она спрашивает, зачем ребенку быть запертым внутри кристалла. Он смотрит на свое отражение и потрясен, увидев свою новую форму. Он думает, что заклинание перевоплощения не сработало, но он не понимает почему, потому что он использовал заклинание, чтобы вернуть своему телу прежнюю форму. Он ожидал, что будет в своей форме повелителя демонов, но сейчас он в своей человеческой форме, когда еще был героем. Девочка спрашивает его, почему он был запечатан внутри кристалла, и проверяет его, чтобы убедиться, что он не пострадал. Затем она внезапно обнимает его и говорит, что старшая сестра здесь, чтобы защитить его. Сначала он начинает раздражаться, но в конце концов падает в обморок. Позже он просыпается, и она дает ему немного печенья. Он думает, что его нынешнее тело плохое, потому что он потерял сознание от чего-то банального, например, от голода. Но, к счастью, Селия спасла его. Затем она спрашивает, все ли с ним в порядке, представившись 15-летним студентом из Института воспитания святых мечников, и спрашивает его имя. Леонис представляется и думает, что может использовать ее для получения информации о современном мире. Она иногда повторяет его имя и называет его милым. Он раздражается, потому что его имя когда-то означало хаос и ужас. Но теперь случайная девушка называет его милым. Затем он понимает, что его репутация повелителя демонов была удалена из истории. Она спрашивает, сколько ему лет, и он отвечает, что ему 10. Затем она спрашивает, помнит ли он монстров пустоты, которые забрали его, но он в замешательстве. Затем она объясняет, что пустоты — это враги из другого мира, и что она и ее школьные коллеги — рыцари, которые владеют мечами, чтобы сражаться с ними. Леонис поначалу растерян, потому что 1000 лет назад врагами мира были такие же люди, как он, повелитель демонов и богиня восстания. Он понимает, что она нашла его случайно, но она сказала, что дверь была запечатана, пока она к ней не прикоснулась. Затем он спрашивает ее, какой сейчас год. Она говорит, что сейчас 64-й год, и это сбивает его с толку. Внезапно они слышат сильный взрыв. Селия тут же вцепляется в Леониса, заявляя, что защитит его. В дверь врывается огр пустота, и Селия пытается сбить его с ног. Он очень раздражен тем, что они разрушают его величественный мавзолей, и решает использовать свою магию, чтобы остановить это. Просто споткнуться и упасть лицом вниз. Она говорит ему отступить и стреляет в пустоту, но это только щекочет его. Внезапно лазерный луч разрушает руку пустоты и сбивает ее тело с ног. Это Регина и ее огромная пушка. Пустота встает, и Регина меняет форму своей пушки, чтобы выстрелить ей в грудь. Несмотря на то, что она была удивлена, увидев Леониса, Регина просто велит Селии забрать оружие и сбежать, пока она удерживает пустоту. Эти двое убегают, и Леонис думает, что все пошло не по его плану. Его заклинание перевоплощения не сработало, и он вернулся в свой человеческий облик до того, как стал повелителем демонов. Его величественный мавзолей теперь кишит инопланетянами, которые все разрушают. Он хочет разобраться с ними, но не может, потому что там девочки. И если он покажет свою силу, то не сможет использовать Селию, чтобы получить больше информации о мире. Затем Селия говорит, что они вот-вот достигнут поверхности, но внезапно кристалл падает на землю и превращается в виверну пустоты. Это совсем не похоже на виверн, к которым он привык. Селия велит Леонису убегать, пока она разбирается с монстром. Затем ее пистолет превращается в меч, и она готовится сразиться с ним. Но Леонис просто игнорирует это и начинает произносить заклинание, чтобы уничтожить монстра. Селия по какой-то причине отталкивает Леониса, приказывая ему бежать, и получает удар в живот. Она лежит на полу в луже своей крови, и Леонис недоумевает, зачем она это сделала. Она произносит свои последние слова, приказывая ему бежать вместе с Региной. Но Леонис становится все ближе к ней. Виверна приближается, и появляется вторая пустота. Она извиняется за то, что не защитила его, и закрывает глаза. Леонис держит ее за руку до последнего вздоха, но думает, что она идиотка. Он держал ее только для того, чтобы получить больше информации, но она решила пожертвовать собой, чтобы защитить его. На самом деле он мог бы использовать свою силу, чтобы легко отразить слабую атаку Виверны. Он хотел получить больше информации, но решил, что она больше не представляет для него ценности. Однако она напомнила ему Розалию, когда защищала его. Появляется все больше пустот, которые пытаются напасть на него, но его магический барьер блокирует все это. Он думает, что его раздражает его человеческая форма, потому что он восстановил свои эмоции. Пустоты продолжают наносить удары, но все они отражаются. Затем он поворачивается и призывает свой посох. Он говорит пустотам, что он привязался к храбрости Селии и решил наказать пустот за то, что они потревожили его замок. Он применяет гравитационное заклинание 8-го уровня, разрушая
разрушающая пустоту давлением. Другая пустота пытается атаковать, но он просто блокирует ее своим барьером и модифицирует его для атаки шипами. Последняя пустота начинает улетать, чтобы спастись, но он просто прыгает и применяет еще одно огненное заклинание 8-го уровня, чтобы поджарить ее дотла. Однако произошло то, чего он никак не ожидал. Кости пустоты остались после использования заклинания, чего никогда не случалось даже с драконами. Он думает, что это потому, что его текущий уровень маны составляет треть от того, что был раньше. Затем он замечает, что Селия едва жива. Обычно его не волнуют человеческие жизни, потому что он повелитель демонов. Но он все равно признает ее, потому что она пыталась защитить его. Он не может использовать святые заклинания, чтобы исцелить ее, но он может использовать все заклинания, связанные со смертью. Поэтому он решает использовать свою силу, чтобы вернуть ей жизнь. Он использует заклинание, которое возвращает всю потерянную кровь в ее тело, залечивая ее раны. Тем временем Регине удается прикончить Огра Пустоты, и она пытается связаться с Селией, которая все еще без сознания. Леонис слышит это и находит впечатляющим, что технологии человечества смогли продвинуться настолько далеко. Селия наконец просыпается и сразу же обнимает его, радуясь, что он в безопасности. Затем она осматривает свои раны и не понимает, как она полностью исцелилась. Она в замешательстве, потому что уверена, что умерла. Затем Леонис объясняет, что использовал свою святую магию, чтобы исцелить ее спину. Но она не знает, что такое магия. Затем он понимает, что Селия и Регина не использовали заклинания для борьбы с пустотами. Но они использовали свое оружие, которое было изготовлено из продвинутой магии. Он понимает, что в наше время люди не могут использовать магию. Все еще сбитый с толку, Селия спрашивает, использовал ли он силу священного меча, но он не понимает. Она объясняет, что в Академии Экскалибура некоторые священные мечи обладают целительной силой. Она верит, что он может использовать эту силу и считает, что именно поэтому его похитили пустоты. Затем она подробно объясняет, что такое священные мечи. По сути, это силы, пробужденные человечеством для борьбы с пустотами 60 лет назад. Человечество почти проиграло войну с пустотами, но дети пробудили силу священного меча, чтобы управлять огнем, ветром и другими силами. Он понимает, что эта сила отличается от той, которую он использует, поэтому он решает скрыть ее от всех. Затем появляется Регина, и девочки спрашивают, что случилось с пустотой. Леонис лжет, говоря, что она исчезла, пока он трясся от страха. Затем они решают покинуть руины, и Селия просит Леониса присоединиться к ней на велосипеде, что приводит его в замешательство. Он присоединяется к ней, и они едут обратно в Академию, в то время как Регина продолжает дразнить Леониса. После долгой поездки Леонису наконец-то открывается вид на город. И он понимает, что это 7-й штурмовой сад. Регина спрашивает Леониса, впервые ли он видит штурмовой сад. Он отвечает утвердительно, описывая это как невероятное зрелище. Затем она объясняет, что прямо сейчас там находится город. Но обычно город находится в движении, так как его используют на передовой для нападения на колонии пустоты. Она объясняет, что город может производить энергию и продовольствие, а также пересекать океан. Леонис в замешательстве, не понимая, как что-то такое большое может двигаться. Он решает, что должен проанализировать человеческие силы, прежде чем начать подготовку к восстановлению армии своего темного лорда. После прибытия в город Селия объясняет, что люди, которые могут использовать силу священного меча, должны поступить в Академию Экскалибура. Их не заставляют сражаться с пустотами напрямую, но они должны сотрудничать во время войны. Леонис считает, что это возможность узнать больше о священных мечах. Девочки говорят, что встретятся с ним, как только он закончит осмотр. После того, как они уходят, Леонис заходит в ванную и называет два имени – Блэкос и Шари, которые появляются из его тени. Шари – его личная горничная, а Блэкос – его самый верный друг, принц Царства Теней. Леонис говорит, что прошло много времени с тех пор, как они виделись в последний раз, но Блэкос спрашивает его о его новой форме. Леонис начинает гладить Блэкоса, объясняя, что из-за ошибки он оказался в своем первоначальном человеческом теле. Блэкос упоминает, что он впервые видит Леониса в образе героя. Затем Шерри наконец заговорила и призналась, что находит новую форму Леониса довольно очаровательной. Он разозлился и спросил, не издевается ли она над ним. Милая девочка начала паниковать, но Леонис не стал этого делать, сказав, что позвонил им, потому что ему нужна услуга. Он попросил их исследовать город, объяснив, что это совсем другое будущее по сравнению с тем, которое он себе представлял. Он объяснил, что люди больше не пользуются магией, но у них есть какая-то странная сила. Блэкос упоминал, что он чувствует запах другого типа силы. Затем Леонис сказал, что его цель – вернуть себе армию Темного Лорда, но сначала им нужно узнать все, что они могут. Затем они вдвоем возвращаются в его тень и начинают свое расследование. Затем он проходит процедуру проверки, во время которой его чем-то опрыскивают. Затем какие-то машины начинают анализировать его данные, и он продолжает идти вперед. После завершения проверки ему выдают временное удостоверение личности. Появляется Селия и выхватывает у него карточку, чтобы сфотографировать ее. Это немного смущает его, но она объясняет, что это подтверждает его личность в городе. Затем она говорит ему, что пришло время посетить Академию, и велит ему сесть на ее велосипед. Селия берет его с собой на небольшую экскурсию по городу, показывая ему огромный торговый район, что приводит Леониса в шок. Он упоминает, что в городе все выглядит мирно, что требует объяснения от Селии. Она говорит, что 7-й штурмовой сад никогда не подвергался вторжению пустоты, потому что это самый новый город.
Тем не менее, в настоящее время они строят новый. Она также рассказывает, что святые воины находятся на передовой, чтобы сражаться, но город находится в безопасности. Однако Леонис очень впечатлен количеством огромных зданий вокруг и спрашивает, не является ли это частью Академии. Сейла подтверждает это и начинает объяснять, что это за здания и для чего они используются. Наиболее важными из них являются столовые, тренировочные площадки и танцевальный зал. Леонис немного сбит с толку. Он не понимает, зачем им нужен танцевальный зал. Селия объясняет, что это необходимо для проявления его святого меча, потому что его сердце и дух должны быть спокойны. Она показывает ему спальню для девочек, но их останавливает Музель. Леонис замечает, что Селия пытается избегать его, но парень пытается их остановить. Он спрашивает ее, кто такой Леонис, но она просто говорит, что Мюзель не имеет к этому никакого отношения. Парень начинает издеваться над Селией. Он смеется и говорит, что взвод Селии теперь принимает детей, потому что все они неудачники. Селия говорит, что Леонис сертифицированный святой мечник, но парень говорит ей, чтобы она перестала шутить. Леонис, с другой стороны, считает, что этот парень был благословлен невежеством. Он знает, что может выглядеть безобидно, потому что выглядит как ребенок, поэтому он решает не наказывать этого парня, чтобы избежать какого-либо внимания. Затем Мюзель говорит Селии перестать пытаться использовать священный меч и присоединиться к его взводу. Он утверждает, что они лучшие в своем классе, и если она присоединится, ей разрешат остаться в Академии. Он ухмыляется, называя ее неудачницей, которая не может проявить святой меч, несмотря на то, что в ее жилах течет кровь святых воинов. Селия опускает голову, принимая реальность, но Леонис очень смущен тем, что она не может проявить святой меч. Затем он вспоминает, что она не могла использовать эту силу в руинах, и именно поэтому она приняла удар на себя, чтобы защитить его. Затем он задается вопросом, что она делает в школе святого мечника. Тогда Музель показывает свою истинную сущность. Он говорит ей, чтобы она пришла в его взвод и стала его игрушкой, как другие девочки. Таким образом, она избежит опасных заданий. Леонис думает, что этот парень использует какую-то магию для контроля сознания девочек. Но потом он понимает, что это должно быть сила священного меча Музель. Селия отказывается, что сводит парня с ума. Затем она пытается продолжить свой путь с Леонисом, но парень поддается эмоциям и начинает хватать ее за волосы. Леонис говорит Мюзель остановиться, но парень просто сбит с толку. Затем Леонис произносит заклинание, и тело Мюзель начинает трястись от страха, не понимая, что происходит. Он падает на колени от боли, а Леонис подбирается к нему поближе. Леонис наклоняется к уху Мюзель и говорит ему несколько слов. Он утверждает, что Селия его женщина, и что Мюзель не имеет права прикасаться к ней. Леонис прекращает использовать свою магию, давая Мюзель возможность активировать свой священный меч. Однако приходит другой ученик и говорит, что использование силы святого меча без разрешения противоречит правилам Академии. Ситуация еще хуже, потому что он находится в секторе общежития для девочек. Мюзель начинает уходить, прежде чем намочить штаны. Тогда Леонис думает про себя, что не может поверить, что он так разволновался из-за глупой мухи, но он не жалеет об этом. Он считает себя самым снисходительным из всех темных лордов, но Селия одна из его приспешниц. Тем временем Селия счастлива и благодарит девочку за помощь. Девочку зовут Эльфина, и она упоминает, что, похоже, Мюзель присматривается к Селии. Затем она спрашивает, не Леонис ли тот мальчик, которого она спасла на руинах. И Леонис кое-что замечает. Друзья Селии строят грандиозные планы. Эльфина объясняет, что она оператор взвода Селии, и Леонис понимает, что они всегда поддерживали связь. Лео представляет себя, и Эльфина приветствует его в Академии. Затем она дарит ему форму и спрашивает Селию, зарегистрируют ли они его священный меч. Селия говорит, что Леонису сначала нужно принять душ, и спрашивает, не собирается ли Эльфина в общежитие. Эльфина объясняет, что сначала ей нужно передать рыцарям данные о расследовании пустоты, упомянув, что под океаном что-то есть. Леонису становится любопытно, но он пока не обращает на это внимания. Но Эльфина перестает объяснять ситуацию, потому что у Селии начинает кружиться голова. Леонис понимает, что уже почти пора, и они направляются в общежитие ее команды. Селия объясняет, что распределение мест в общежитиях зависит от оценок взвода. Она объясняет, что в каждом взводе по 5 или 6 человек, и в Академии к ним относятся по системе заслуг. Проводятся турниры, тренировочные матчи и экзамены, которые определяют ранги каждого взвода. Она объясняет, что в общежитии ее команды есть кондиционер, новое оборудование для тренировок, гидромассажная ванна и сауна. Леонис считает, что гидромассажная ванна – это оружие, но она велит ему залезть внутрь. Затем он спрашивает, можно ли ему войти в общежитие для девочек, но она говорит, что он слишком маленький, так что им все равно. Она начинает чувствовать себя как дома, и Леонис приходит в замешательство, потому что у нее нет чувства стыда. Она велит ему принять ванну, и он следует ее указаниям. Внезапно в комнату входит Селия. У нее совсем нет чувства стыда, мальчики. Затем она начинает чувствовать себя слабее и падает. Леонис прикасается к своей магической метке, нанесенной на ее тело. Ее глаза внезапно становятся темно-красными, а клыки становятся больше. Она пытается дотянуться до него рукой, но он притягивает ее к себе. Когда она встает, она кусает его за шею, и ему становится лучше. Она не понимает, почему укусила его, но он решает рассказать ей правду. Ему пришлось использовать свою магию, чтобы превратить ее в своего сильнейшего приспешника, королеву вампиров
вампиров. Она растерялась, но он объяснил, что на самом деле она уже мертва. Позже Селия просыпается на своей кровати, не понимая, что произошло. Леонис объясняет, что она потеряла сознание из-за нехватки маны, и ему пришлось дать ей немного своей. Она не понимает, что он пытается сказать, и спрашивает о настоящей личности Леониса. Он просто говорит, что он древний колдун, который воскрес из кристалла, и что он использует силы, которые уже были забыты. Он также говорит, что его магия может контролировать только смерть, и он не может по-настоящему исцелить или оживить ее. Леонис рассказывает, что использовал заклинание 10 уровня под названием «Создать старшую нежить». Честно говоря, он даже не был уверен, что это заклинание сработает. Однако она вернулась как сильнейшая из всех немертвых фавориток, королева вампиров. Она беспокоится о том, что она вампир, но Леонис объясняет, что ей не хватает маны. Так что ей пришлось выпить немного его крови из-за своих вампирских побуждений. Она поверила в его историю, и он извинился за то, что не смог должным образом спасти ее. Она спросила, может ли она поделиться своей историей, и Леонис согласился выслушать ее. Она рассказала ему, что произошло 6 лет назад, как она потеряла свой город из-за атаки пустоты вместе со своими родителями. Она говорит, что ее родители оба были пользователями священного меча и изо всех сил старались защитить город. Однако ей грустно, потому что ей пришлось находиться в приюте вместе с Реджиной. С тех пор она тренируется пробуждать священный меч и сражаться с пустотами. Затем она спрашивает его, может ли она все еще проявлять святой меч, но он об этом не знает. Он просто говорит ей, что теперь она намного сильнее благодаря своей природе королевы вампиров. Она все еще немного волнуется, но ее настроение меняется, когда в животе Леониса раздается какой-то шум. Она отшучивается и упоминает, что он уже провел больше времени в комнате девушки, чем за едой. Они направляются в кафетерий, где она спрашивает, может ли она по-прежнему есть нормальную пищу, потому что теперь она вампир. Леонис отвечает, что может, потому что она высокопоставленный вампир. Она восстановит ману после еды, но это займет слишком много времени, так что это не самый эффективный способ восстановить ее силы. Затем они услышали, как девушка разговаривает с двумя парнями на заднем плане. Ребята жалуются, что на ней нет школьной формы, и пытаются воспользоваться ситуацией. Когда один из них хватает ее, она быстро сбивает их с ног своим деревянным мечом. Затем девочка отчитывает их, заявляя, что у нее есть разрешение так одеваться, и парни начинают убегать. Селия быстро подбегает к девочке и называет ее Сакуя. Она спрашивает, что случилось, и Сакуя все объясняет. Она должна была участвовать в тактических учениях, но Сакуя сбежала, потому что ей было скучно, и решила поиграть в азартные игры, пока ее не поймали те двое парней. Затем она сосредоточилась на Леонисе, объяснив, что Эльфини уже упоминала о нем. Селия придерживается своей версии, утверждая, что он был похищен пустотами, и она спасла его. Затем Сакуя представляется и пожимает ему руку. Он быстро замечает, что она из тех, кто посвятил всю свою жизнь владению мечом, и задается вопросом, как много она тренировалась. Затем Селия рассказывает, что Сакуя нападающий авангарда ее взвода, и в итоге платит за обед для всех. Во время еды Леонис спрашивает Сакую, почему она так одета. Сакуя объясняет, что это традиционная одежда ее родины и память о ее сестре. Ее деревня была атакована и разрушена пустотами, и она была единственной выжившей. Так что теперь она тренируется, чтобы стать сильнее и отомстить. Леонис извиняется за то, что спрашивает о таких обстоятельствах, а Сакуя объясняет, что обычно люди должны носить форму Академии. Но так как это подарок от ее сестры, она каким-то образом получила специальное разрешение носить его. После трапезы Селия и Леонис отправляются на тренировочную площадку, чтобы зарегистрировать его священный меч. Там он встречает Альто, инструктора, ответственного за его экзамен. Она объясняет, что осмотрит его, чтобы определить, какой тип священного меча у него есть. Леонис просто говорит, что он помощник, который может делать все, что угодно, в зависимости от ситуации. Затем он замечает вокруг нескольких роботов и спрашивает о них. Селия объясняет, что эти роботы имитаторы пустоты, короче говоря, они могут копировать боевые приемы пустоты. Альто говорит Леонису сражаться с ним, так как он настроен на низкий уровень. Он думает, что заклинание силы тяжести 2-го уровня должно быть достаточно, чтобы быстро покончить с этим, но в итоге все роботы будут уничтожены. Селия и Альто не могут в это поверить. Альто спрашивает, как он раздавил этого робота и действительно ли его священный меч является вспомогательным средством. Она хочет узнать об этом побольше, и все вокруг начинают смотреть на них. Затем она начинает программировать симулятор пустоты на более высокий уровень, но им мешает надоедливая Музель. Он хочет сам провести экзамен. Леонис говорит, что он не возражает, но он также издевается над Музель, говоря, что он находится на том же уровне, что и роботы. Парень приходит в такую ярость, что в конце концов называет свой священный меч волшебной палочкой Гарри Поттера. Его любимые девочки тоже призывают оружие наследников, но Селия утверждает, что 5 на 1 это нечестно. Но Мюзель просто утверждает, что его священный меч обладает способностью контролировать других как его оружие. И все же Леонис высокомерно заявляет, что он просто победит 5 нубов. Селия решает присоединиться к нему и помочь ему, следуя плану Мюзель, потому что он позволит ей помочь Леонису при одном условии. Если она проиграет, то присоединится
присоединиться к его взводу и станет его игрушкой. Леонис знает, что Музель просто хочет похлопать Селии и решает воспользоваться этим. Он принимает это условие, но если Музель проиграет, он больше никогда не должен беспокоить Селию. Как ты знаешь, этот парень настолько туп, что в итоге становится слишком самоуверенным и соглашается. Леонис говорит ей, что никому не позволит прикасаться к своей девушке, и Селия начинает краснеть. Затем Селия просит у Альто тренировочный меч, копию священного меча, сделанную специально для тренировок. После того, как они заняли свои позиции, они решили начать. Селия быстро бросается вперед и сбивает с ног одну из девочек. Затем она бросается на Мюзель, но другая девочка встает у нее на пути. Леонис просто наблюдает за происходящим, думая, что ее природные качества улучшились с тех пор, как она стала королевой вампиров. Одна из девушек разбивает свое оружие о землю, заставляя Селию отражать удары камней. Музель, будучи типичной неудачницей, приказывает одному из своих питомцев разобраться с Леонисом, пока Селия отвлекается. Девочка бросается вперед и атакует молнией, но Леонис просто использует заклинание низкого уровня, чтобы заблокировать его своей тенью, а затем использует его, чтобы удержать девочку. Затем Селия начинает получать преимущество над двумя девушками, с которыми она сражается, третья выходит вперед, но Селия сбивает ее с ног. Затем Селия решает разобраться с Музель, но он просто использует свою палочку, чтобы помешать ей двигаться. Она немного не понимает, что происходит, но он объясняет, что это его настоящая сила, священный меч владычества. Он выбивает меч у нее из рук и объясняет все грязные вещи, которые он сделает с ней позже. Но сначала он решает разобраться с Леонисом, который немного загнан в угол. Он все еще удерживает первую девочку, но остальные трое встали и окружили его, теперь уже с Мюзель. Леонис думает, что он мог бы использовать заклинание второго уровня и уничтожить их в одно мгновение, но внезапно он слышит Селию. Она разговаривает сама с собой, упоминая, как сильно она хочет защитить его. Затем она просит, чтобы появился ее священный меч. От ее сильного желания на ее руках появляется яркий свет. Затем этот свет превращается в священный меч. Регина, которая наблюдала за происходящим, не могла поверить своим глазам. С помощью своего священного меча Селии удается освободиться от оков. Мюзель явно твоя неудачница, которая не может поверить в происходящее, что дает Селии шанс броситься вперед. Она разрушает его палочку пополам, освобождая всех девушек, находящихся под его контролем. Не имея другого выбора, он сдается как маленький неудачник, которым он и является. Все начинают болеть за Селию, включая Регину, которая тут же обнимает ее. Она так счастлива, что ей удалось пробудить свою силу, и Селия с трудом может поверить, что ей это удалось. Позже она поблагодарит Леониса за помощь. Она погладит его и решит попросить об одолжении. Она хочет, чтобы он сделал ее сильнее, и просит его присоединиться к ее взводу. Он быстро соглашается на сделку. Они устраивают приветственную вечеринку, на которой Реджина готовит грандиозный пир. Затем Эльфини просит Леониса зайти к ней в комнату, чтобы она могла проанализировать его навыки. И с этого начинается настоящий разговор. В их общежитии больше нет свободных комнат, так что Леонису придется с кем-нибудь пожить. Регина быстро встревает в разговор. Она хочет провести этот сеанс хлопанья в ладоши. Она даже обещает готовить ему сладости каждый день. Сакуя тоже хочет кусочек этого, несмотря на то, что большую часть дня ее не было дома. Эльфина присоединяется к нам, заявляя, что у нее в комнате куча сюжетов. У Леониса так много вариантов, но Селия выбирает между ними. Она считает себя его опекуном, поэтому позаботится о том, чтобы ему было уютно ночью. Девочки что-то подозревают, но Леонис упоминает, что предпочел бы остаться с Селией. Не потому, что зима холодная, а потому, что это позволит им двоим сохранить свои секреты. Особенно потому, что ей нужно будет получать ману из его крови. Как и было обещано, Леонис отправляется в комнату Эльфини на обследование. Она использует свой священный меч Ока ведьмы, чтобы просканировать его данные. Леонис впечатлен этим, но она объясняет, что потеряла свою силу святого меча, и теперь ее возможности ограничены. Она рассказывает, что была частью 7-го взвода. Они исследовали какие-то руины, и на них напали пустоты. К тому времени, когда они поняли, что это ловушка, было уже слишком поздно. Группа распалась, и она была единственной выжившей. Затем она потеряла большую часть своей силы и заперлась в своей комнате. Но Селия так часто навещала ее, что она согласилась присоединиться к взводу. Затем она закончила сканирование его биологических данных и нашла кое-что интересное. Это говорит о том, что Леонису нравится смотреть на сюжет. Она говорит ему, что непослушание – это нехорошо. Затем он замечает карту на ее мониторе и спрашивает, может ли он проверить ее. Она соглашается и дает ему планшет с картой. Сверяясь с ней, Леонис замечает, что за последние несколько месяцев область распространения пустоты значительно расширилась. Затем он вызывает Блэкаса и узнает от него, что пустоты имеют схожие характеристики с монстрами, которых темные лорды использовали против человечества. Затем он приказывает Блэкасу исследовать места, представленные на карте. Блэкас исчезает, и внезапно появляется Шейри. У нее также есть отчет о том, что люди не знают ни о каком повелителе демонов. Они даже не знают о древних богах или войне между темными лордами и 6 героями тысячелетней давности. Он просит ее продолжить расследование. Тем временем группа дайверов исследует подводные руины.
Они находят огромное дерево с лицом. Дерево начинает звать Леониса по имени и нападает на дайверов. На следующий день Леонис просыпается и замечает, что его укусили за шею. Он сразу же заходит в комнату Селии и приказывает ей встать. Так как она его фаворитка, она сразу же встает, смущенная тем, что он сделал. Он показывает ей знак главного контракта, объясняя, что может просто приказывать ей, и она не может отказаться от его приказов. Она вдруг начинает волноваться и спрашивает, может ли он также буквально приказывать ей выполнять сюжетные действия. Леонис объясняет, что он не будет приказывать ей делать подобные вещи. Она уверена в себе, решив верить, что Леонис всегда будет доверять ей. Затем Леонис меняет тему разговора и спрашивает, пила ли она его кровь, пока он спал. Она смущается и упоминает, что немного пососала, потому что не смогла удержаться посреди ночи. Леонис отвечает, что он не возражает против этого, потому что она его фаворитка. Однако сначала она должна ему что-то сказать. Она все понимает и извиняется перед ним. Затем их разговор прерывается, когда начинает звонить ее телефон. Селия отвечает на звонок Эльфины и спрашивает ее о причине внезапного звонка. Затем Эльфина сообщает, что происходит что-то странное. 13-й взвод должен исследовать морское дно, но они еще не вернулись. Они известны как опытная группа, но пока нет никаких новостей. Эльфина говорит, что продолжит расследование этого дела и сообщит ей последние новости позже. Затем Селия упоминает обещание Леониса, что он будет тренировать ее, и он соглашается отправиться на тренировочную площадку. Тем временем сотрудники Академии Экскалибур проводят совещание. Они очень беспокоятся о 13-м взводе и спрашивают о собранных ими данных. Они узнают, что на морском дне под штурмовым городом находится колония пустоты. Они думают, что пустоты, вероятно, нападут на город большой группой. Один из сотрудников спрашивает, сколько пустот можно найти в колонии. Но в ответ я слышу беспокойство. Несколько сотен, если не больше. Они начинают беспокоиться, потому что существует огромная вероятность того, что во время этой атаки появится повелитель пустоты. Тем временем Селия отрабатывает свои навыки против двух роботов. Но для нее это довольно легко, особенно потому, что они приходят по одному за раз. Леонис дополняет ее навыки и спрашивает, есть ли у нее кто-нибудь, кто мог бы научить ее фехтованию. Селия рассказывает, что ее семья научила ее основам, когда она была маленькой, и с тех пор она постоянно практиковалась, но сейчас ее прогресс медленный. Затем Леонис упоминает, что теперь она должна стать сильнее, потому что она также королева вампиров. Она с трудом может в это поверить. Леонис объясняет, что она не привыкла использовать огромные запасы маны в своем теле. Он говорит ей, что если ей удастся научиться использовать ее, то ее сила значительно возрастет. Она просит его совета, и Леонис призывает свой посох. Он говорит, что даст ей более реалистичного противника и ставит вокруг него барьер. Затем он использует заклинание призыва, чтобы создать несколько скелетов солдат из тени. Она в замешательстве, но он просто объясняет, что это его подчиненные самого низкого ранга, и что она вольна уничтожать их, как ей заблагорассудится. Затем она решает начать и начинает резать скелеты один за другим. Она уклоняется, когда два скелета атакуют ее с двух сторон, и Леонис использует этот шанс, чтобы призвать еще больше солдат. Через несколько минут Леонис замечает, что она устала, и решает остановиться. Он возвращает своих скелетов в тень и спрашивает, не нужно ли ей, чтобы он дал ей немного маны. Она говорит, что с ней все в порядке, и он снова хвалит ее навыки. Затем он решает вернуться в общежитие, но она спрашивает его, не хочет ли он поужинать с ней. Он отказывается, но в животе у него что-то шумит. Она начинает смеяться, а его раздражает собственное тело. Тем временем Сакуя выходила из общежития, когда заметила на улице Блэкаса. Ей так понравился его внешний вид, что она побежала к нему навстречу. Она подумала, что у него благородная аура, и решила дать ему имя, пока не найдет его владельца. Она называет его Флаффимару Черный. Конечно, Блэкас ненавидит это имя, но она просто игнорирует его, думая, что оно ему нравится. Она решает обмотать его шею куском ткани, упомянув, что внутри него есть еда. Затем она уходит, сказав, что они еще увидятся. Тем временем, когда Регина и Сакуя входят внутрь, Эльфини пытается собрать больше информации. Сакуя очень взволнована, рассказывая о том, как она только что познакомилась с Блэкасом. Затем они сосредотачиваются на новом расследовании, так как новая группа отправляется на поиски Повелителя Пустоты. Однако они еще не вернулись, и эта группа была еще лучше, чем в прошлый раз. Затем мы возвращаемся к Селии и Леонису. Они катаются по городу на ее велосипеде, направляясь за обедом. Но позже эти двое заезжают в детский дом. Леонис в замешательстве, но Селия объясняет, что это ресторан и детский дом. Сироты быстро выходят на улицу, они рады видеть Селию. Затем она объясняет, что в этом месте заботятся о детях-беженцах, которым некуда обратиться. Каким-то образом Леонис находит отклик у этих детей, потому что он тоже был бездомным сиротой, прежде чем стать героем. Войдя внутрь, Селия извиняется за то, что не смогла навестить их раньше из-за экзаменов. Один из детей крадется за ней, чтобы заняться чем-нибудь интересным. Но Леонис злится, что кто-то так поступает с его миньоном. Он использует свою магию, чтобы напасть на ребенка, но останавливается, когда Селия говорит ему, что все в порядке. К нам спускается хозяйка заведения, ее зовут Френия. Она знакомит ее с Лео, объясняя, что это мальчик, которого она спасла в руинах. Она говорит ей, что он еще и святой воин, из-за чего все дети цепляются за него, думая, что он потрясающий. Затем Селия говорит им, что принесла немного овощей и пончиков для детей. Дети очень радуются, а
Френя упоминает, что скоро будет готовить обед. Тем временем Сакуя просыпается со странным чувством. Оказывается, в диспетчерской штурмового города растут какие-то виноградные лозы. Мы видим, что монстру Аракаэлю удалось проникнуть в подземелье штурмового города. Тем временем в штаб-квартире штурмового города поступило сообщение о том, что пропало огромное дерево. Они задаются вопросом, не пустота ли это, и полны решимости разобраться с этим, когда найдут. Затем они связываются с Эльфиной и позволяют ей объяснить результаты ее анализа. Она объясняет, что обнаружила что-то под землей в Дистрикте 62. Она также объясняет, что в то же самое время произошла реакция магической энергии. Затем она рассказывает, что то же самое произошло несколько минут спустя, и проанализировав все данные, она приходит к выводу, что это было вызвано пустотой. Все начинают паниковать, не в силах поверить, что пустоте удалось проникнуть в подземные сооружения. Команда обработки данных сравнивает новую информацию с предыдущей и объясняет, что это правда. Старик в замешательстве и спрашивает, почему их машина обнаружения пустот не подала им никакого сигнала. Аналитик объясняет, что пустота создавала слабые магические волны, поэтому машина не отреагировала, потому что это считалось обычным несчастным случаем. Внезапно раздается сигнал тревоги, и аналитик объясняет, что в районе 31 было обнаружено какое-то движение. Старик снова в замешательстве и спрашивает, почему эта штука не высвобождает магию. Эльфине быстро приходит к выводу, что пустота ограничивает свою силу, чтобы ее не обнаружили. Старик отвергает эту возможность, потому что пустоты неразумны. Но Эльфина прямо спрашивает его, нашли ли они какие-нибудь намеки на то, что случилось с последней следственной группой. Раздается еще один тревожный сигнал, на этот раз отчет из отдела запасов. В отчете говорится, что на этом участке были обнаружены корни деревьев. Тем временем в комнате Эльфины Регина беспокоится, потому что не может связаться с Селией. Эльфина спрашивает, знает ли она, где Селия, и Регина отвечает, что она должно быть в приюте вместе с Леонисом. Эльфина отслеживает их с помощью GPS, но Регина спрашивает ее, действительно ли пустоты проникли в город. Эльфина просто отвечает «да» и говорит Регине и Сакуё быть начеку. Тем временем в приюте все дети наслаждаются обедом, когда один из них просит Леониса показать ему его священный меч. Леонис явно раздражен, потому что этот глупый ребенок только что плюнул ему в лицо. Однако есть девочка по имени Чисела, которая успокаивает ребенка и дает Леонису свой носовой платок. Леонис считает ее добрым и хорошо образованным ребенком, но она явно влюблена в него. Она застенчиво называет его крутым за то, что он умеет пользоваться святым мечом, и быстро возвращается на свою помидорную землю. Вернувшись в штаб-квартиру, им удается найти несколько намеков на то, что происходит. Им удалось обнаружить не только следы ног, но и коридор, полный корней деревьев. Люди, находящиеся там, ждут приказа уничтожить эти корни. Внезапно эти корни начинают раздуваться, и на них появляются что-то вроде глаз. В следующее мгновение на всех мужчин нападают, и они теряют связь. Генерал теперь считает, что это пустота, но недоумевает, как ей удалось проникнуть в подземелье. Ситуация становится еще хуже, когда аналитик обнаруживает, что корням удалось отключить систему коммуникаций в городе. Гарри Фаттер начинает использовать свой iPad, чтобы взломать систему и восстановить некоторые коммуникации. Двум парням удалось пережить последнюю атаку, однако они позволили пустоте сбежать. И не только это, в данный момент они не могут отследить пустоту. Генерал просто взбесился, потому что пустота обычно атакует без остановки, но этот убежал. Аналитики быстро поняли, что пустота проложил себе путь через энергетический коридор, но не знают почему. Эльфини быстро понял, что его цель – магическое энергетическое ядро, поддерживающее город. Она быстро объяснила, что если это повелитель пустоты, то он будет использовать магическое энергетическое ядро, чтобы создать огромное паническое бегство. Все сходят с ума, приказывая защитить магическое ядро и активировать все защитные системы. Однако через несколько секунд корни деревьев пробивают стены и пытаются добраться до ядра. Защитная система начинает уничтожать корни, в то время как прибывают войска. Однако система защиты несет некоторые потери. Они быстро решают изменить свои приоритеты, чтобы не только защищать ядро, но и приказывают эвакуировать граждан, в то время как все остальные готовятся к давке. Тем временем в приюте этот уродливый, отвратительный ребенок все еще настаивает на том, чтобы увидеть священный меч Леониса. Солдаты все еще пытаются разобраться с корнями, но они останавливаются, как только добираются до магического ядра. Оно быстро проникает внутрь и начинает вызывать пустоты. В городе быстро начинает звучать сигнал тревоги, из-за чего Селия и Леонис выбегают наружу. Они понимают, что в их городе началась давка. Система защиты города активируется, используя резервную энергию, но им потребуется 3 дня, чтобы получить какую-либо помощь извне. Эльфини, Сакуя и Регина помогают эвакуировать жителей, но последняя все еще беспокоится о Селии. Эльфини уверяет, что Селия должна прибыть туда в ближайшее время, так как она должна следовать обычным процедурам. Но сейчас они сосредоточены на устранении пустот в этом районе. Небо заполнено пустотами, но пулеметы оборонительной системы быстро справляются с ними. Затем девочки поднимаются на крышу, где каждая из них начинает призывать свои священные мечи и атаковать. Тем временем Леонис наблюдает за происходящим издалека, думая, что гуманоиды пустоты довольно сильны. Затем Селия начинает паниковать и возвращается внутрь, заявляя, что они должны эвакуировать детей. Леонис пытается
пытается последовать за ней, но его прерывает Шейри, который спрашивает, что ему приказывать. Леонис говорит ей, чтобы она защищала его фамильяров. Шейри пытается отказаться, говоря, что хочет защитить его, но он просто велит ей уйти. Затем Селия зовет Леониса, объясняя, что дети готовы к эвакуации. Однако Леонис что-то замечает и говорит ей, что на улице опасно. Поблизости находится дракон пустоты, и Селия отправляется на улицу, чтобы разобраться с ними. Она призывает свой священный меч, но Леонис замечает, что она еще не достигла своей настоящей силы королевы вампиров. Когда ее спрашивают, боится ли она отвечает «да». Но она не может уйти в страхе и оставить детей погибать. Он улыбается и решает призвать свой посох, чтобы не дать умереть своему сильнейшему фамильяру. Двое пустотников атакуют, но Селия быстро справляется с ними. Затем она замечает, что еще двое горят в воздухе, и понимает, что это дело рук Леониса. Она спрашивает, является ли это его силой, но он просто сосредотачивается на следующих целях. По всему городу начинает появляться все больше и больше пустот. Сакуя замечает нескольких огров и нападает на них со своим мечом, превращая их в фарш для барбекю. Регина использует свою огромную пушку, чтобы сбивать драконов, в то время как Эльфина использует свои вещи, чтобы разведать местность. Внезапно они чувствуют, как дрожит земля, и замечают огромную гидру пустоты. Затем Леонис смотрит на пустоты и понимает, что это монстры, жившие 1000 лет назад. Даже великие драконы были испорчены и превратились в пустоты. Он быстро понимает, что если они так же сильны, как и в прошлом, он не может использовать заклинания низкого уровня. Он просит Селию защитить его, пока он накладывает заклинание высокого уровня. Она быстро бросается вперед, чтобы устранить несколько пустот, позволяя Леонису начать творить свое заклинание. Однако он на самом деле не знает, зачем он это делает. Его великого повелителя демонов не должно волновать разрушение человеческого города. Однако он не может оставаться спокойным, когда кто-то пытается бросить вызов ему и его семье. Перед ним появляется огромный дракон, и Леонис произносит свое заклинание 10 уровня. Несколько огненных шаров появляются в воздухе и разбиваются в этом районе. Селия напугана, потому что идет дождь из огненных шаров, но Леонис говорит ей оставаться на месте. Ему удается прижать дракона к земле, но он атакует Селию огнем. Она уворачивается от него, и Леонис начинает винить свое нынешнее тело в низком уровне силы. Внезапно из тени появляется Блэкос и кусает дракона за шею. Леонис использует этот шанс, чтобы применить еще одно гравитационное заклинание 10 уровня, которое повергает дракона на пол. Селия не может поверить, что она видела, как Леонис победил такую огромную пустоту. Но внезапно пол начинает трястись и рушиться. 3 корня появляются снова, и они удерживают Селию. Ее медленно затягивает внутрь отверстия. Леонис пытается помочь ей, но какие-то корни преграждают ему путь. Затем корни начинают принимать определенную форму и звать его по имени. Леонис улыбается и узнает в корнях Аракаэля, одного из бывших героев. Леонис упоминает, что не ожидал встретить Аракаэля 1000 лет спустя. Он призывает свой посох и произносит заклинание. Тем не менее, древесный чувак не сражается с ним лицом к лицу и возвращается под землю. Леонис понимает, что Селия все еще жива, так как метка еще не исчезла. Блэкус выходит из тени, чтобы рассказать об Аракеале и о том, как он изменился после своего воскрешения. Блэкус замечает, что дети из приюта смотрят на Леониса. Он задается вопросом, почему они подвергают себя опасности, и спрашивает его, имеет ли он к ним какое-то отношение. Леонис думает, что они боятся его силы. Он подходит к ним и просит вернуться в приют, но они благодарят его за то, что он защитил их. Они умоляют его спасти Селию, удивленные, что они его не боятся, он уверяет их, что спасет ее. Он возводит барьер и призывает скелетов-охранников, чтобы защитить их. Леонис возвращается к Блэкусу, который слышит звук коммуникационного устройства Селии. Эльфина и Регина сражаются с Гидрой и нуждаются в поддержке Селии. Но Леонис говорит им, что Селию похитили. Он говорит Эльфине выяснить местонахождение Селии с помощью ее священного меча, но она говорит ему дождаться их помощи. Леонис говорит ей, что у нее нет времени, и показывает ей местность, где была похищена Селия. Эльфине удается найти ее местонахождение и сообщить об этом Леонису. Внезапно на Эльфине вот-вот нападет Гидра, но ее защищает Шейри. Направляясь к Селии, Блэкус спрашивает Леониса, почему он послал Шейри помогать людям. Леонис пытается оправдаться перед Блэкусом, но Блэкуса это не убеждает. Леонис наконец признается, что испытывает небольшую симпатию к человеку, и Блэкус доволен его ответом. Леонис использует свою магию, чтобы сломать дверь, ведущую в комнату, где находится Селия. Они оба врываются в комнату, где находят парня из филиала. Аракеал держит Селию в заложниках, и Леонис говорит ему, что пришло время вернуть его миньона. Леонис использует магию пламени, которая сжигает виноградные лозы. Но Аракеал быстро восстанавливается и спрашивает Леониса, как он до сих пор жив. Леонис говорит ему, что он никогда не погибал, а просто запечатал свою душу 1000 лет назад. Аракеал говорит ему, что с тех пор мир изменился. Он утверждает, что мир должен быть восстановлен вместе с пустой звездой. Леонис спрашивает его о пустой звезде. Аракеал говорит ему, что он был избран нести благую весть. Из ветвей Аракеала открывается несколько глаз, и Леонис понимает, что Аракеал победил жрецов священного ордена. Леонис зовет Селию, и она отвечает ему из-за главной ветви Аракеала.
Ее удерживают крепкие виноградные лозы. Пока Леонис отвлекается, Аракеал пытается напасть на него. Но Блэкус предупреждает его, и он успевает вовремя увернуться. Они бегают по комнате, уворачиваясь от атак Аракеала. Леонис призывает лед, чтобы разрезать ветки. Но монстр регенерирует слишком быстро. Он пытается напасть на Леониса, когда тот застигнут врасплох, но Блэкус защищает его. Блэкус замечает, что их магия слабеет с каждой секундой, и Леонис говорит, что это потому, что они находятся во владениях Аракеала. Аракеал произносит заклинание, чтобы увеличить количество заклинаний, произносимых одновременно. Затем он создает множество лучей света, которые рикошетом разлетаются по комнате. Леонис получает удар лучом и пытается объединить свою магическую атаку с атакой Блэкуса. Однако Аракеал создает световой барьер, чтобы защитить себя. Блэкус говорит Леонису, что Аракеал обладает неограниченной силой, потому что он поглощает ее из кристалла маны. Леонис говорит Блэкусу, что пришло время немного рискнуть. Тем временем Селия пытается освободиться от удерживающих ее ветвей, но это только ранит ее тело. Несмотря на боль, она отказывается сдаваться и позволяет Леонису сражаться в одиночку. Она призывает свой священный меч и пытается срубить ветки, но не может пошевелиться. Снаружи Аракеал продолжает атаковать Леониса своей светлой магией. Леонис и Блэкус объединяются, чтобы сотворить мощное заклинание. Тем не менее, Аракеал создает барьер из светлой магии, чтобы противостоять ему. Селия все еще борется с лианами, что увеличивает количество повреждений на ее теле. Ее глаза краснеют, и из ее крови появляются какие-то лезвия. Лезвия прорезают ветви, позволяя Леонису определить ее точное местоположение. Затем он бросает ее коммуникационное устройство, залитое его кровью, и пронзает ей грудь. И с этими словами Селия наконец освобождается от лиан, пробуждаясь настоящей королевой вампиров. Она перерубает ветку перед собой и возвращается к Леонису. Блэкус говорит Леонису, что ему нужно время, чтобы прийти в себя, и отходит в сторону. Леонис воссоединяется с Селией и хвалит ее за то, что она овладела своими вампирскими способностями. Она благодарит его за то, что он снабдил ее маной, чтобы она могла присоединиться к битве. Аракеал залечивает свои раны и говорит Леонису, что сотрет его в порошок. Парень из корня применяет огромную магию света с помощью своего навыка многократного повторения заклинаний. Блэкус понимает, что дерево хочет захватить весь город, используя несколько заклинаний 10 уровня. Но Леонис этого не допустит. Он говорит Селии, что собирается уничтожить Аракеала, и просит ее защиты. Леонис пытается вытащить свой демонический меч, и Блэкус спрашивает его, помнит ли он, что это означает. Леонис помнит наставление, полученное от Розелии много лет назад. Он может вытащить демонический меч только при одном определенном условии – для защиты своего королевства. Помня об этом, Леонис обнажает меч, объявляя эту землю и людей своим королевством. Он зачитывает инструкцию меча, и это подтверждает решение Леониса. Аракеал говорит Леонису, что он не может изменить судьбу мира. Но наш мальчик говорит ему, что он разорвет ткань судьбы своими собственными руками. Леонис использует свою секретную технику владения мечом, заставляя Аракеала исчезнуть. Все пустоты начинают исчезать, и паническое бегство прекращается. На следующий день Леонис не может встать с постели из-за боли в мышцах. Оказывается, сила меча слишком велика для его неразвитого тела. Леонис просыпается на следующий день с болью в мышцах. Селия заходит в его комнату и приносит ему подарок от детей. Она говорит ему, что на сварку ее священного меча ушло много крови, и она хотела бы ее восстановить. Он дразнит ее по поводу ее самоконтроля, и она говорит, что может немного выпить. Однако девочки заходят в его комнату и застают их в такой ситуации. Селия объясняет им, что это просто большое недоразумение. В результате давки город был разрушен, но постепенно восстанавливается. Поскольку электростанция была разрушена, были построены солнечные батареи для производства маны. Леонис пытается получить доступ к хранилищу информации, но дух говорит ему, что ему нужно разрешение. Леонис удивлен, что духи все еще существуют, и утверждает, что он студент академии. Регина закрывает ему глаза сзади и играет в игру «Угадай кто», но Леонис угадывает правильно. Он отстраняется, говоря ей, что они находятся на публике. Он спрашивает ее, не следила ли она за ним просто чтобы подразнить, но она говорит ему, что пришла что-то вернуть и случайно столкнулась с ним. Он говорит ей, что пришел провести небольшое исследование по древнему языку. В качестве оправдания он говорит ей, что надеется, что этот язык поможет ему восстановить память. Она сочувствует ему и заверяет, что предоставит ему доступ. Она обращается к духу и просит его пропустить их. Дух говорит ей, что у нее нет разрешения, но она использует хитрость, чтобы заставить его предоставить им доступ. Регина говорит Леонису, чтобы он держал ее фокусы в секрете. Леонис узнает, что дух создан человеком, и спрашивает Регину, что случилось с первоначальными духами. Она говорит ему, что ходят слухи, что они прячутся в лесах. Она находит в хранилище справочники по древнему языку и указывает на них Леонису, говоря, что он может читать только те книги, которые находятся в хранилище. Они получают сообщения от администрации, приглашающие их на церемонию награждения, которую проводит Альтерия, принцесса империи. Леонис рад этому, потому что он может использовать королевскую власть в качестве предлога, чтобы задавать вопросы об империи людей. Ему звонит Селия и спрашивает, где он находится. Он говорит ей, что отправился по делам, но встретится с ней в порту. Регина оставляет его в хранилище. Тем временем на окраине города Черный Лев по имени Бастея сообщает, что его банда похитит Альтерию во время церемонии. Ракт соглашается с ним, говоря, что они могут использовать ее, чтобы
выторговать свободу своим заключенным собратьям. Гердер сердится, что человек запер их. Эльза спрашивает Бастею, смогут ли они противостоять священным мечам людей. Гердер начинает с ней спорить, и Бастея пытается их успокоить. Незнакомец говорит им, что им не хватает солидарности. Гердер спрашивает ее, почему она насмехается над ними, и она говорит ему, что предлагает свою помощь, потому что разделяет их негодование. Ракт спрашивает ее, не поможет ли она им захватить принцессу, и она отвечает, что даст им силы, превосходящие священный меч. Она приносит демонический меч и наделяет Бастею великой силой, которая позволяет ему создать свой собственный демонический меч. Ракт путает его со святым мечом, но незнакомец говорит ей, что это демонический меч, которым может владеть любой. Эльза впечатлена и думает, что их попытка похищения может увенчаться успехом с такой силой. Незнакомец говорит им, что любой другой, кто достаточно силен, также получит меч демона. Она предлагает им захватить Гиперион и похитить принцессу. Гердер говорит, что если они угонят корабль, то смогут отправиться прямиком к своим заключенным партнерам. Незнакомец просит их об одолжении в обмен на мечи демонов. Она велит им доставить ей воинов, чтобы их можно было использовать в качестве жертвоприношения богине. Они соглашаются на ее условия. Бастея спрашивает у него, как ее зовут, и она представляется как Шарнак, ведьма из леса Вечной Тьмы. Тем временем Леонис прибывает в гавань, впечатленный пришвартованным там военным кораблем. Леонис решает сделать подарок Селии и очень впечатлен, когда продавец говорит ему, что его делают эльфы. Леонис спрашивает его об эльфах, и продавец объясняет разнообразие людей, живущих в городе. Принцесса Альмирия стоит на борту корабля, чтобы поприветствовать людей, собравшихся в гавани. Ее охранник говорит ей, что она не должна стоять слишком близко к краю. Она извиняется, говоря ему, что искала кого-то. Селия и остальные члены взвода встречаются с Леонисом. Он дарит ей подарок, который купил специально для нее, в благодарность за то, что она спасла ему жизнь. Она благодарит его за подарок, говоря, что это восхитительно. Она говорит ему, что им пора подняться на борт корабля и встретиться с принцессой. Леонис спрашивает о Регине, но ей говорят, что она не будет присутствовать на церемонии. Внезапно студент по имени Фенрис окликает Селию и спрашивает, что она делает в гавани. Селия говорит ей, что их пригласили на церемонию награждения. Фенрис говорит ей, что она все время занята, потому что состоит в студенческом совете. Они начинают спорить, но Эльфина их разнимает. Фенрис говорит Селии, что она слышала, как она пробудила свой священный меч, и поздравляет ее. Леонис спрашивает Селию о Фенрисе, и она говорит ему, что они вроде как друзья детства. Тем временем Бастиа и его банда проникают на корабль. Они убивают охранников и крадут их лица, чтобы принять человеческий облик. Они хвалят план Шарнака за то, что он так хорошо сработал до сих пор. Церемония начинается, но Леонис садится и просматривает книги по истории. Он замечает некоторую недостающую информацию, которая указывает на то, что кто-то пытался скрыть события прошлого. Появляется Шерри, и он спрашивает ее, что она обнаружила. Она дает ему информацию о корабле, и он преподносит ей подарок, который ей не слишком нравится. Она все равно берет его и исчезает в мире теней. Ближе к вечеру принцесса должна произнести речь. Ее ведут охранники, но Бастиа и его сообщник, переодетые слугами, устраивают на них засаду. Они берут принцессу в заложницы, но она высвобождает главный ключ, и пронзенное существо убегает. Остальная банда полулюдей окружает людей, собравшихся на выступление. Они отбирают у них телефоны и держат их под контролем с помощью бомбы. Они спрашивают полулюдей, чего те хотят, и просят освободить их партнеров из тюрьмы, но Фенрис говорит им, что они не ведут переговоров с террористами. Он говорит Фенрису, что они будут принесены в жертву богине. Леонис говорит Селии, что хочет убедиться в безопасности принцессы, и исчезает в мире теней. Бастея и его команда заставляют ее активировать корабль и направиться в столицу. Она говорит им, что они направятся к скоплению пустот. Бастея просит ее объехать его, но Шарнак говорит ей двигаться прямо к нему, так что святые рыцари осквернены, что делает их пригодными для жертвоприношений. Бастея наконец-то видит ее истинные намерения и пытается сразиться с ней, но она побеждает его. Охранники гавани замечают, что корабль начал двигаться, и пытаются остановить его. Существо с пирсингом встречается с Региной, которая идентифицирует его как карбункул королевской семьи и передает сообщение с призывом о помощи. Она запрыгивает обратно на корабль и натыкается на Леониса, который кажется потерянным. Она говорит ему, что ее младшая сестра в опасности. Затем Регина начинает рассказывать Леонису о своем предыстории. Она снова представляется, на этот раз как четвертая принцесса Артильской империи, а Альтерия ее младшая сестра. Она объясняет, что в день ее рождения на небе появилась несчастливая звезда, и по какой-то причине существует странный закон для королевских детей, которые рождаются под этой звездой. Короче говоря, ребенка нужно либо удалить, либо запереть в монастыре в горах на всю оставшуюся жизнь. Дедушка Селия, однако, был недоволен тем, как обращались с Региной, поэтому он решил взять ее к себе, и вот так она стала служанкой и другом Селии. Затем она упоминает, что есть вероятность, что нападавшие захватили ее сестру, чтобы управлять кораблем. Леонис в замешательстве, но она рассказывает, что королевская семья обладает силой духов.
а навигационная система корабля – это искусственный элементаль, которым могут управлять только особы королевской крови. Короче говоря, Альтерия – это сам Гиперион. Получив эту информацию, Леонис решает вернуть принцессу. Он упоминает, что с Селией и остальными все должно быть в порядке, несмотря на то, что они находятся в заложниках в зале. Регина была шокирована, но Леонис ответил, что они единственные, кто может это сделать. Он считает, что Карбункул должен знать дорогу к главному мосту, и Регина позволила духу вести их. Тем временем в зале для вечеринок Фенрис пытается поговорить со зверочеловеком, спрашивая, как они вообще туда попали. Но парень-волк улыбается, упоминая, что они только что использовали его священный меч. Эльфиния использует этот шанс, чтобы сказать Селии, что она уже проанализировала бомбу. Селия немного смущена тем, как она это сделала, и Эльфиния объясняет, что спрятала свой священный меч за люстрой. Затем она рассказывает, что бомба нереактивного типа. Это означает, что пользователь священного меча должен направить магическую силу, чтобы активировать ее. Единственная проблема в том, что она не может быть нейтрализована, а только отсрочена. И чтобы еще больше усугубить травму, она может отсрочить ее всего на 1 секунду. Селия считает, что если они будут действовать сообща, то смогут легко обезвредить бомбу. Она оглядывается по сторонам и замечает вилку. Она решает воткнуть ее себе в палец, вызывая кровотечение, чтобы активировать свою силу королевы вампиров. Тем временем Регине и Леонису удается добраться до главного моста, но он пуст. Ну, технически он заполнен трупами. Леонису интересно, куда они увезли принцессу. Затем Регина поднимает Карбункул, упоминая, что есть шанс, что они смогут установить связь, чтобы поговорить с Альтерией. Однако она не уверена, что сможет установить эту связь. Леонис говорит ей, что она сможет это сделать, потому что он верит в нее. В конце концов, она хочет защитить свою младшую сестру. Она возвращается в свое расслабленное состояние и решает попробовать. Она держит Карбункул и концентрируется, пытаясь поговорить с принцессой. Принцесса отвечает, спрашивая, кто такая Регина. Она лжет о своей личности, упоминая, что также может использовать силу духа, и спрашивает, где принцесса. Принцесса просто означает, что ее увозят, и просит Реджину вместо этого сосредоточиться на спасении людей внутри корабля. Затем принцесса упоминает, что террористы направили Гиперион к Черному рифу, и раскрывает, что единственный способ помешать кораблю добраться до места назначения – это доставить Карбункул на мостик. Затем Регина объясняет все Леонису, который тут же спрашивает ее, где принцесса. Регина раскрывает местонахождение Альтерии, но беспокоится, потому что если они решат спасти ее, все остальные останутся наедине со своей судьбой. Однако Леонис просто говорит ей остановить корабль, потому что он спасет принцессу. Она отказывается отпускать его одного, потому что он всего лишь ребенок. Леонис игнорирует ее слова и использует магию, чтобы разрушить окно. Он говорит ей, что он намного сильнее, чем она думает, поэтому им следует сосредоточиться на своей миссии. Он прыгает вниз, а Реджина говорит ему спасти сестру. Тем временем в зале для вечеринок мы видим, что Селия пытается использовать свои вампирские способности, чтобы контролировать свою кровь. Ей удается создать тонкую линию крови, которая тянется к парню, управляющему бомбой. Она говорит Эльфине приготовиться к тому, чтобы задержать взрыв бомбы. Однако Фенрис никогда не замолкает и начинает болтать с парнем-волком. Чувак-волк становится таким же раздраженным, как и я, и угрожает отрезать ей шею. Как вдруг Сакуя каким-то образом умудрилась высвободиться и уронила тарелку. Террорист не может понять, как эта цыпочка до сих пор ест хлеб, и спрашивает, как она избавилась от веревок. Она просто отвечает, что воспользовалась ножом, лежащим на столе. Парень-волк начинает раздражаться и подходит к ней, но девочка-людоед объясняет, что аура Сакуи довольно интенсивная. Фенрис снова встает и открывает рот. Селия использует эту возможность, чтобы снова контролировать свою кровь и подготовиться к их нападению. Чувак-волк не ждет. Он нападает на Фенриса, который каким-то образом умудряется увернуться, выполняет несколько приемов дзюдо и удерживает парня на полу. Парень-волк не в восторге от этого и говорит другому чуваку взорвать яблоко. Эльфиния использует свой шар, чтобы задержать заклинание, позволяя Селии использовать свою кровь и уничтожить палочку парня. Сакуя продолжает, прижимая девочку-огра к столу. А Фенрис призывает своих ледяных волков, чтобы заморозить чувака-волка. Селия использует этот шанс, чтобы призвать свой священный меч, напасть на парня и, наконец, уничтожить яблоко. Однако у нее есть несколько жалоб на то, что Фенрис чуть не разрушил их план. Все быстро достают свои устройства, но сигнала нет, и почему-то атмосфера кажется странной. Они смотрят в окно и видят, насколько близко они находятся к пустотному рифу. Пустотники начинают подниматься на борт корабля и нападать на них. Все знают свои задачи, Эльфиния и Селия помогут гостям добраться до безопасного места, пока Фенрис и Сакуя будут сражаться с монстрами. Селия внезапно слышит голос Лео, но она в замешательстве, потому что не видит его. Он объясняет, что использует подаренный ей сувенир, чтобы установить с ней телепатический канал. Затем он рассказывает, что Реджина направляется к мосту, но ей слишком опасно идти туда одной. Так вот, он просит Селию помочь ей. Тем временем Реджина буквально окружена пустотами, но Селии удается прибыть и спасти ее. Сначала все в зале для вечеринок затихает, пока к веселью не присоединяется мощная пустота. Ледяные волки Фенриса ничего не могут с ним сделать. Эльфиния велит им держаться подальше, пока не придет помощь. Но Сакуя отказывается,
утверждая, что сама разберется с большим мальчиком. Девочки убирают слабых пустотников и удаляются в другую комнату. Затем она активирует свою истинную силу – демонический меч темной ржанки, превращающий монстра в наземного кальмара. Двум другим, наконец, удается добраться до моста, и Селия говорит, что прикроет Реджине спину. Реджина садится, получает доступ к системе и вводит код, данной принцессой. Оказывается, это имя звезды, у которой родилась Реджина. Альтерия никогда не встречалась с Реджиной, но она никогда не хотела забывать, что у нее есть старшая сестра. Мысленно Реджина благодарит свою сестру и пытается взять под контроль систему корабля. Тем временем Шарнак почти увозит принцессу на самолете. Альтерия замечает, что вертолету удалось отвернуть, и радуется, что все в безопасности. Шарнак пытается взлететь, но вертолет каким-то образом тянет вниз. Она внезапно видит, как огненные шары уничтожают пустоты, охраняющие территорию. Она смотрит вперед и видит маленького мальчика, который спрашивает, сможет ли она убежать. Вернувшись на корабль, Эльфина и остальные окружены пустотами. Некоторые дети начинают плакать, особенно потому, что у Эльфины больше нет патронов для стрельбы. Одна из девочек говорит остальным, чтобы они расслабились, потому что Леонис каким-то образом спасет их. Монстры готовятся к нападению, но внезапно их разрезают на куски. Это Шейри, которая также получает шанс перекусить и исчезает из тени. Она просто упоминает, что это плата за доверие к ее хозяину. Тем временем Шарнак выходит на улицу и спрашивает, кто такой Леонис. Он отвечает, что она заплатит за то, что вмешалась в его королевство, и представляется как повелитель демонов. Она начинает раздражаться, называя его просто ребенком, издевающимся над именем повелителя демонов. Она использует огненное заклинание для атаки, но Леонис легко блокирует его, называя это разочаровывающим. Шарнак не может поверить своим глазам, упоминая, что он только что использовал секретное искусство легендарного повелителя демонов. Леонис подтверждает это и использует свои тени, чтобы удержать ее. Он ставит под сомнение ее цель, на что она отвечает, что это создание демонического меча. Затем она упоминает о завоевании благосклонности богини, что приводит Леониса в замешательство. Он утверждает, что боги погибли 1000 лет назад, и спрашивает, как это называется. Но мечи выходят из тела Шарнак как раз в тот момент, когда она собирается назвать имя богини. Леонис в замешательстве, потому что это был меч уничтожения. Тело Шарнака внезапно превращается в огромного монстра, способного вызывать еще больше пустот. Он быстро вспоминает, что меч был дан ему богами, когда он был героем, чтобы убивать повелителей демонов. Однако он верил, что уничтожил меч после того, как стал повелителем демонов. Он атакует его пустотой с помощью огня, но пустота поглощает атаку. Затем пустота внезапно исчезает и появляется секундой позже прямо над ним. Леонису удается увернуться, но он замечает, что меньшие пустоты пытаются схватить принцессу. Он уничтожает их, но позволяет огромной пустоте напасть на него. Однако Регина, управляющая кораблем, наблюдает за происходящим с камеры наблюдения и активирует систему защиты. Корабль начинает обстреливать пустоту не только пулями, но и ракетами. Внутри одной из ракет находится Селия, которая пришла ему на помощь. Призвано еще больше пустот, и Леонис просит Селию уделить ему немного времени. Она режет свою плоть, чтобы создать несколько лезвий, и справляется с каждой маленькой пустотой вокруг. Леонис использует этот шанс, чтобы вытащить свой демонический меч и использовать свою самую сильную атаку, чтобы уничтожить повелителя пустоты. После этого принцесса поблагодарила Селию, Сакую, Эльфини и Фенриса за их усилия защитить всех. Альтерия, однако, заметила, что Леонис пропал. Селия объясняет, что он восстанавливается после своих травм, и принцесса просит ее поблагодарить его вместе с девушкой, которая может использовать Леониса. Магия духа. Тем временем Леонис лежит на своей кровати и чувствует боль, когда Регина входит в комнату. Она спрашивает, как он себя чувствует, и упоминает, что приготовила для него яблочный пирог. Она говорит, что накормит его, но он отказывается. Затем она решает вознаградить его за старание легким поцелуем. Леонису становится неловко, и Регина говорит ему, чтобы он держал это в секрете от Селии. По приказу принцессы солдаты находят подземное убежище полулюдей. Солдаты проникают внутрь и говорят им, чтобы они не сопротивлялись. Но зловещий голос предупреждает их, чтобы они не были так самоуверены, и произносит заклинание, которое превращает их всех в камень. Затем появляется Леонис в маске с черепом и приказывает полулюдям встать на колени. Он представляется как истинный правитель мира Золвадис. Он просит их присягнуть ему на верность, чтобы он мог предоставить им убежище. Полулюди сдаются, и Лео дает им новое имя – Дьявольские волки. Затем он создает лабиринт с помощью магии и приказывает им отступить туда и подготовиться к сопротивлению империи. Затем он получает зов Селии и телепортируется прочь, чтобы его личность не была раскрыта. Селия пытается найти его в его комнате, но вместо этого находит Шейри. Она моргает, и внезапно Шейри исчезает, оставляя комнату пустой. Лео возвращается в свою комнату, он счастлив, что смог завербовать оставшихся полулюдей. Реджина приносит немного еды, и они все завтракают. Селия советует Лео питаться здоровой пищей, и он задается вопросом, не пытается ли она сделать его кровь более вкусной для себя. Внезапно Реджина рассказывает всем, что, по ее мнению, в их общежитии
общежитии обитают призрачные собаки и призрачная горничная. Селия говорит Реджине, что видела призрачную горничную. Лео убежден, что это Шерри, но он говорит Селии, что это было ее воображение. Селия спрашивает его, куда он ходил, и он говорит ей, что ходил на какие-то одиночные тренировки. Тем временем какой-то парень поднимает демонический меч, оставленный Шернаком, и предлагает его богине. Меч распадается на части, что заставляет его задуматься, кто же уничтожил Шернака. Взвод Селии вызван на задание. Им говорят, что город, исчезнувший на территории пустоты 6 лет назад, только что появился. Этот город, называемый Третьим штурмовым садом, является родным городом Селии и Регины. Город направлялся к ним и должен был достичь их местоположения через 7 дней. Офицер сказал им, что из города были отправлены сигналы бедствия, и они задаются вопросом, есть ли выжившие. Поэтому взводу Селии поручено исследовать город. Она сказала им проверить, нет ли выживших, выяснить, как был послан сигнал бедствия и по возможности закрыть город. Они отправляются на место на следующий день. Лео оставляет Блэкуса присматривать за своим королевством и просит Шерри сопровождать его. Во время поездки Лео засыпает и видит сны о том, как Розелия сказала ему в прошлом, что она исчезнет и возродится через 1000 лет в будущем. Лео обещает разыскать ее, независимо от того, какой облик она примет. Он просыпается как раз в тот момент, когда они подъезжают к городу. Они разделились на разные группы, чтобы исследовать разные районы города. Лео отправляется с Селией, в то время как остальные трое отправляются вместе. Лео просит Шерри следовать за остальными тремя и присматривать за ними. Селия приезжает в одно место и рассказывает о своем опыте. В этот момент раздается сигнал тревоги, и на них нападают. Селия оказывается прижатой к фонарному столбу, когда из тумана появляется огромная пустота. Внезапно в центре города появляется девочка по имени Орлё, одна из 6 героев. Она удивлена, что именно так выглядит будущее через 1000 лет. Она не знает, почему ее послали именно в этот период, но она знает, что богиня скоро родится. Она осматривает город и не знакома с его технологиями. Внезапно другой парень подходит к ней сзади и объясняет технологию. Он представляется как Нефакес, повелитель пустоты. Орлё спрашивает его, не пришел ли он тоже из прошлого. Он говорит ей, что знает, что она здесь для того, чтобы уничтожить сосуд богини. Орлё принимает его за хранителя сосуда и пытается напасть на него. Однако Нефакес исчезает, сказав ей, что ей нужно уйти, так как он вызывает огромную пустоту, чтобы составить ей компанию. Тем временем пустота, нападающая на Селию, собирается прикончить ее, но Лео телепортирует ее под землю в безопасное место. Он вовлекает пустоту в битву заклинаний, но пустота может блокировать магию низкого уровня. И все же Лео решает отнестись к этому серьезно и использует магию 9 уровня, чтобы уничтожить пустоту. Лео присоединяется к Селии и говорит ей, что ему удалось победить пустоту. Селия пытается встать на ноги, но Лео говорит ей не слишком напрягаться, потому что даже с ее вампирскими способностями ей потребуется время, чтобы восстановиться. Внезапно за спиной Селии появляются люди, и Лео думает, что это пустоты. Селия замечает герб герцога на их униформе, и один из них представляется как Уильям Ричмонд. Он глава ордена Дома Кристаллия, который находится под командованием отца Селии. Он говорит ей, что хотя он и призрак, он поспешил к ней, чтобы защитить ее. Лео отмечает, что до сих пор он не сталкивался с феноменом присутствия призраков на местах сражений. Уильям говорит Селии, что она, должно быть, получила их сигнал бедствия, чтобы приехать в город. Она удивлена, что именно они послали сигнал бедствия, но Уильям говорит ей, что это был не призыв о помощи, а предупреждение. Он говорит ей, что история может повториться, если ничего не остановить, потому что в разрушенном городе появился новый повелитель пустоты. Он говорит ей, что повелитель пустоты собирает энергию с городской электростанции, а Селия говорит Лео, что им нужно поспешить туда и найти доказательства. Лео говорит ей, что ей нужно отдохнуть, но Уильям предлагает подвезти ее до замка на призрачном лимузине. Лео говорит ей, что не доверяет призракам, поэтому он вызывает лошадей-скелетов, которые тянут машину. Тем временем 3 другие девочки врезаются в Орлё. Регина думает, что она выжила, и пытается ее проверить, но Сакуя оттаскивает ее назад, когда видит меч Орлё. Сакуя предлагает позаботиться об Орлё, которая ошибочно принимает девочек за приспешниц Нефакеса. Они вступают в бой на мечах, но силы у них равные. Сакуя почти получает смертельный удар быстрым движением, но она не хочет причинять боль Орлё, поэтому останавливается. Она говорит Орлё, что победила бы, если бы не была ранена. Тем временем Селия чувствует себя лучше, но она просит у Лео немного сока для тела. Она прыгает на него и начинает вытирать его, когда Эльфина связывается с ней. Эльфина расспрашивает ее о битве с пустотой, и Селия рассказывает ей об этом. Она также говорит Эльфине, что повелитель пустоты, возможно, скрывается в городе и может вмешиваться в работу электростанции. Эльфина говорит ей, что они лечат выжившего и решают перегруппироваться в поместье Кристаллия. Селия просит еще немного сока для тела, но Лео дарит ей платье, которое увеличивает ее силу за счет вампирской маны. Он советует ей использовать его с умом, потому что это быстро истощит ее ману. Селия спрашивает его, почему он вдруг подарил ей это платье, и он отвечает, что не хочет, чтобы она пострадала. Затем он дарит ей цепочки со скелетами в качестве талисманов на удачу. Вернемся к девочкам. Реджина заканчивает лечить Орлё. Эльфина
Эльфини спрашивает ее, почему она напала на них, как только они встретились, и она отвечает, что приняла их за союзников Повелителя Пустоты. Эльфини просматривает базу данных Третьего Сада, но не может найти имя Орлё. Она спрашивает ее, откуда она родом, но Орлё спрашивает их, что они делают в городе. Эльфини отвечает на вопрос, и Орлё понимает, что спустя столько времени у людей все еще есть место в этом мире. Затем Эльфини повторяет свой вопрос, но Орлё просто отвечает, что она должна выполнить свою задачу и победить богиню. Орлё пытается продолжить путь самостоятельно, так как они ей не враги, но они мешают ей двигаться в одиночку. У нее урчит в животе, и Сакуя дает ей немного перекусить. Шерри наблюдает за группой, задаваясь вопросом, что Орлё будет делать через 1000 лет в будущем. Тем временем Пустота встречает Нефакеса и сообщает, что один Пустота был уничтожен. Нефакес задается вопросом, кто уничтожил его высокоуровневого пустотника, и решает, что ему можно действовать. Лео и Селия приезжают к ней домой, и Селию захлестывают воспоминания о ее прошлом. Они входят в замок, и Лео садится в удобное кресло, которое напоминает ему его трон. Селия поднимается наверх, и на нее нахлынуло еще больше воспоминаний. Она исследует территорию замка и в конце концов растрогана до слез. Призраки воссоздают комнату ее отца, и она вспоминает, как отец читал ей историю о повелителе демонов и герое. Внезапно голос Нефакес вырывает ее из воспоминаний. Нефакес говорит ей, что не ожидал увидеть там молодую леди. Селия спрашивает его, выжил ли он, но он раздражен тем, что она приняла его за человека. Он начинает использовать магию огня и нападает на нее. Лео слышит шум наверху и бежит проверить Селию, которая потеряла сознание. Находясь в отключке, Селия мечтает о событии из прошлого, когда ее отец попросил ее отправиться в приют вместе с Реджиной. Селия просит его пойти с ней, но он говорит ей, что ему нужно идти и сражаться, чтобы защитить жителей города. Он говорит ей, что это обязанность, возложенная на их дом. Селия спрашивает его, может ли она присоединиться к нему в борьбе. Но он говорит ей, что они смогут сражаться вместе, как только она пробудит свой священный меч. Ее отец напоминает ей историю о повелителе злых демонов. Он говорит ей, что верит в то, что однажды появится повелитель злых демонов и поможет им победить пустотников. Селия просыпается и обнаруживает, что перед ней стоят 3 нежити. Нефакес думает, что его магия 3-го уровня может победить гиганта, но это слишком сложно для человека. Затем пыль рассеивается, и он потрясен, увидев воинов-нежить. Они говорят Селии, что будут защищать ее. Нефакес извиняется за то, что приняла ее за обычного человека, хотя она может призывать солдат-нежить. Он решает проверить ее защитные способности, но Лео появляется из ниоткуда и бросает в него огненный шар, сбивая с ног. Селия спрашивает его, кто такие немертвые воины, и он говорит ей, что это были брелки, которые он подарил ей ранее. Немертвые воины представляются как 3 героя Рагнаса, принимая при этом некоторые позы могучих рейнджеров. Они говорят Лео, чтобы он был спокоен, потому что они будут защищать Селию. Нефакес поднимается на ноги и говорит Лео, что с ним было бы покончено, если бы он был простым человеком. Лео узнает его и задается вопросом, что он собирается делать в будущем. Он начинает огненную атаку на Лео, но тот парирует ее льдом, который сдерживает Нефакеса. Нефакес просит его представиться, но Лео говорит ему сначала ответить на его вопрос. Лео спрашивает его, что ему нужно, но земля внезапно сотрясается. Нефакес смеется и говорит Лео, что сосуд сыграл свою роль, и богиня вернулась к жизни. Он говорит Лео, что в его услугах больше нет необходимости, потому что мир рухнет от мощи богини. Лео пытается остановить его, но тот исчезает. Лео задается вопросом, что Нефакес делает в настоящем, и разбудил ли он Розерию. Символ священного ордена взмывает в небо, и воины-нежить говорят им, что им нужно покинуть здание. Появляется огромное существо, и Уильям велит Селии убираться в безопасное место. Несколько существ из пустоты перемещаются вокруг, когда звучит гимн священного ордена. Лео узнает гимн и идентифицирует это существо как останки святого Теориса, одного из 6 героев. Селия сообщает об этом остальным 3, и они немедленно приступают к действиям, оставляя Орлё немного еды. Они запускают ракету, которая подает резервный сигнал. Существа пустоты роятся вокруг города, когда остальные 3 решают встретиться с Селией. Селия и немертвые воины продолжают сражаться с пустотами, но они восстанавливают любой нанесенный им урон. Регина и Сакуя испытывают те же проблемы с пустотами, которые напали на них. Эльфина провела сканирование и сказала им, что голова – самое слабое место существа. Лео сказал Селии то же самое, и теперь они могут легко победить пустотников. Святой Теорис приближается к Лео и Селии. Лео рад, что она избавляет их от необходимости идти к ней и уничтожать ее. Селия, Лео и немертвые воины продолжают атаковать бесконечную волну пустот. Лео решает положить конец этой волне пустот и накладывает огромное магическое заклинание на святого Теориса. Это заклинание расплавляет ее, но она восстанавливается. Лео удивлен, что она выдержала такое заклинание 10 уровня. Она накладывает свое собственное заклинание 11 уровня, и Лео ставит защитный барьер. Она выпускает несколько магматических камней, которые разрушают
разрушают все вокруг нее. Лео говорит Селии, что собирается прикончить святого Теориса и просит ее прикрывать ему спину. Воины нежити и Селия защищают его от пустот, когда он прыгает и достает свой демонический меч. Он пытается ударить святого Териса, но меч начинает резонировать. Внезапно из святого Териса доносится голос Розалии, спрашивающий, не хочет ли он использовать меч, чтобы убить ее. Лео не понимает, что происходит, поскольку голос говорит ему, что он не может использовать свой меч, чтобы убить ее. Лео наносит удар Теорис, но удар блокируется, и она произносит заклинание, которое стреляет легкими стрелами во все стороны. В Лео попадает световая стрела, и он падает на землю. Теорис готовится произнести еще одно заклинание, но Селия вызывает платье, которое дал ей Лео, повышая уровень до материала вайфу, и использует магию крови, чтобы обездвижить Териса. Воины нежить защищают Лео от пустоты, и Селия поднимает его. Лео помнит, что обещал найти Розелию, если она когда-нибудь воскреснет. Он просыпается в объятиях Селии и говорит ей бежать, спасая свою жизнь. Она обнимает его и просит выпить сок его тела, чтобы она могла бежать. Вместо этого она вливает в него свою ману. Лео помнит, как Розелия просила его дать обещание. Она хочет, чтобы он убил ее, если она вернется в будущем в другом обличье. Леонис отказывается, но она убеждает его вспомнить и найти ее настоящее тело с помощью своего демонического меча. Теперь он убежден, что это был не сон, а воспоминание, которое Розелия запечатала до нужного времени. Селия все еще пытается использовать свою кровь, чтобы ввести ману в тело Лео. Но он продолжает помнить тот момент, когда Розелия просит его убить ее демоническим мечом, если в будущем она превратится во что-то другое. Она говорит ему, что сделав это, он сможет найти ее настоящую сущность, а демонический меч приведет его к его предназначению. Лео наконец просыпается и понимает, что Розелия наложила печать на его память, чтобы он забыл о своем обещании ей. Однако он отказывается сдаваться и встает, чтобы увидеть, как Терис восстанавливается. Затем он обещает, что сделает все, чтобы найти настоящую Розелию. Он снова берет в руки демонический меч, и Селия спрашивает о его ранах. Он объясняет, что теперь с ним все в порядке, потому что она спасла его, когда использовала свою ману, чтобы исцелить его. Он все еще в замешательстве, потому что не понимает, вернулись ли его воспоминания в нужное время. Или это потому, что Селия вернула ему всю кровь, которую выпила из него. Затем он поворачивается к Селии, и она может оторвать часть своего платья и отдать ему. Она подчиняется, и он использует это, чтобы полностью залечить свои раны. Затем Терис начинает вставать, и они оба готовятся к бою. Однако их останавливает Уильям, который тоже хочет поделиться своей силой. Он спрашивает, есть ли у Лео способ использовать свою магию, чтобы упокоить их души. Они чувствуют, что выполнили свою работу как рыцари семьи Селии. Селия спрашивает, сможет ли он это сделать, и Лео подтверждает, что сможет. Один из рыцарей объясняет, что души некоторых рыцарей превратились в пустоту, когда Теорис появился 42 дня назад. Леонис оглядывается вокруг и видит несколько сфер душ. Он понимает, что Теорис превратился в повелителя пустоты в тот же день, когда была сломана его печать. Затем она использовала души рыцарей, превратив их в пустоты, чтобы атаковать штурмовой сад. Уильям просит исполнить их желание, и Леонис обещает предоставить им место, где их души смогут отдохнуть. Он использует меч демона, чтобы сотворить заклинание, которое поглощает все души в сферу. Рыцари благодарят его за выполнение их последней просьбы, но Лео объясняет, что хочет попросить об одолжении. Он хочет, чтобы рыцари помогли им. Затем он вызывает из-под земли нескольких рыцарей-скелетов, а затем объединяет призрачную форму рыцарей с этими новыми телами. Уильям понимает, что теперь он может выполнять свою работу рыцаря. Затем Лео поворачивается к Селии и объясняет, что он все еще не восстановил достаточно сил, чтобы победить Теориса. Именно поэтому она и рыцари должны найти способ выиграть ему немного времени, тем более, что Теорис призовет еще несколько пустот. Селия говорит ему, чтобы он предоставил это ей, и поднимает свой священный меч. Затем она использует свою собственную кровь, чтобы создать несколько копий для рыцарей. Каждый рыцарь-череп начинает готовиться к бою. Тем временем Эльфины со своей командой заканчивает подготовку к битве с Повелителем Пустоты. Они собираются уехать на своих велосипедах, но Орлё останавливает их. Она просит их взять ее с собой, так как хочет присоединиться к борьбе. Регина упоминает, что это было бы глупо, потому что она все еще ранена. Внезапно перед Орлё появляется Пустота, но она удаляет ее простым взмахом. Девочки впечатлены, и она объясняет, что только она достаточно сильна, чтобы победить Повелителя Пустоты. Затем она заявляет, что ее священный меч был рожден для уничтожения этих монстров. Затем Сакуя выходит вперед и заявляет, что с ее силой было бы легче победить Повелителя Пустоты. Она просит Эльфине позволить ей присоединиться к ним, и если что-то пойдет не так, Сакуя найдет способ защитить девочек. Эльфине соглашается, и они готовятся к отъезду. Возвращаемся к Селии. Она сражается с пустотами бок о бок с солдатами. Каждый из них способен справиться с монстрами. Они пытаются дать Лео столько времени, сколько ему нужно, чтобы восстановить свою силу, поглощая оставшиеся потерянные души. Однако ему кажется, что на это уходит слишком много времени. Тем временем девочки едут навстречу с Лео и Селией, но они замечают, как много пустот вокруг. Эльфине говорит, что она использует свою силу, чтобы управлять велосипедом Регины, позволяя нашим красоткам атаковать летающие пустоты. Регина принимает приказы и вызывает свою пушку, чтобы стрелять по чудовищам. Одна из пустот нацеливается на Эльфины, но Сакуя разрезает ее пополам. Затем Селия приказывает рыцарям двигаться вперед, сохраняя строй. Однако она не замечает пустоту, атакующую ее сзади. Один из скелетов
побеждает пустоту, в то время как другому удается поймать ее. Она замечает, что не ранена, и они объясняют, что это потому, что у нее есть сила королевы вампиров. Она думает, что это в основном из-за ее платья, так как Лео объяснил, что оно поможет ей контролировать свою силу. Она взлетает обратно, чтобы продолжить бой, упоминая, что должна сделать все, чтобы защитить Лео. Скелеты по какой-то причине тоже начинают летать и уничтожают несколько пустот в воздухе. Именно тогда ты понимаешь, что один единственный скелет сильнее обычного ученика. И тут Селия замечает что-то у себя на спине. Лео поглощает огромное количество душ, и шар становится огромным. Повелитель пустоты смотрит на него и начинает создавать несколько магических кругов. Он знает, что это плохо, потому что ему все еще нужно больше времени, чтобы использовать всю свою силу. Затем магический круг Териса меняет направление в их сторону. Лео кричит всем, чтобы они убегали и прятались. Затем Теорис активирует магию, запуская в них несколько магматических шаров. Однако все разбиваются на пары. Один использует магию для создания щита, в то время как другой отгоняет их прочь. Селия спрашивает, все ли в порядке с Лео, но он объясняет, что с ним все в порядке, ему просто нужно немного больше энергии. Тем временем Эльфини и девочки наблюдают за происходящим издалека, и она пытается связаться с Селией. Регина интересуется, все ли в порядке, но Эльфини не уверена. Внезапно позади них появляется огромная пустота. Регина пытается сбить ее, но она не причиняет никакого вреда. Пустота активирует некоторую энергию, создавая 4 лазерных луча. Но внезапно Кнут хватает его за руку и швыряет в здание, разрушая его. Это превращает его в шаре, которая просто ставит его на место, поскольку она выполнила свою задачу в качестве служанки повелителя демонов. Вернемся к битве. Скелеты делают все возможное, чтобы победить как можно больше пустот, в то время как Лео заканчивает поглощать достаточное количество энергии. Он создает огромный шар, однако Теорис создает еще одно заклинание с несколькими магическими кругами. Затем Лео медленно начинает переносить души в свой демонический меч. Но по какой-то причине Теорис забывает о своих магических кругах и решает вместо этого построить здание. Так как Лео не может двигаться, Селия объединяет свои силы королевы вампиров со священным мечом, чтобы разрубить его пополам. Лео вспоминает слова Розелии и осознает правду. Она попросила его убить ее будущую поддельную версию и найти настоящую богиню. Он заканчивает заряжать меч силой душ и активирует свою силу. Однако Теорис активирует божественный щит. Лео удивлен этим, но у него нет другого выбора. Тем временем девочки наконец-то приближаются к Теорис, и Орлё встает, готовясь к атаке. Сакуя велит Эльфине подойти к ним поближе, и все одновременно готовятся к атаке. Сакуя и Регина используют свои священные мечи, чтобы пробить брешь в барьере, давая Орлё шанс применить свою атаку. Атака попадает в Териса, который деактивирует барьер. Леонис недоумевает, кто мог это сделать, но у него нет времени ждать. Он использует всю силу, которую накопил, и направляет ее на Теориса. Тело пустоты начинает медленно исчезать, и Селия не может поверить своим глазам. Она вспоминает слова своего отца о том, что он верил в то, что однажды появится повелитель демонов, чтобы защитить человечество от пустоты. Пустоты начинают исчезать, а за ними и Терис. Затем штурмовой город перестает двигаться, сигнализируя об их победе. После этого души рыцарей покидают тела скелетов. Уильям говорит ей, что он гордится тем, что сражался бок о бок с Селией в их последние минуты. Затем Селия упоминает, что он гордился бы еще больше, если бы сражался бок о бок с ее родителями и сестрой. Однако, прежде чем исчезнуть, Уильям упоминает, что она последняя выжившая в семье и должна заставить их всех гордиться ею. Прибывают девочки, и Селия бросается в объятия Реджины. Группа счастлива видеть, что все в безопасности, а Сакуя объясняет, что Орлё помогла им разрушить божественный барьер. Прибывают вертолеты, и Фенрис рад, что Селия и остальные в безопасности. Они быстро заходят внутрь, и Леонис теперь уверен, что Орлё тот, кто все разрушил. Однако он не понимает, как герой, живший 1000 лет назад, все еще жив. Селия спрашивает, почему он выглядит таким обеспокоенным, но он отвечает, что с ним все в порядке. Он замечает у нее в руках книгу. Она объясняет, что нашла ее в кабинете своего отца и решила взять с собой на память. Однако она не понимает этого языка. Она упоминает, что ее отец умел читать, и в книге рассказывается о повелителе демонов. Лео удивлен, и она объясняет легенду о повелителе демонов, упоминая, что когда-то он был героем. Реакция Лео почти выводит его из себя, и она спрашивает, почему он так активен. Однако ему удается не обращать на это внимания. После возвращения Лео рассказывает Блэкасу о Нефикессии и просит провести расследование. Он объясняет, что именно он стал причиной всей этой ситуации с Теорисом, и что он должен что-то знать о Розелии. Шерри также делится своими опасениями по поводу Орлё и советует Лео быть осторожным. Однако она также упоминает, что Лео подарил Селии платье. Он спрашивает, есть ли какие-то проблемы, но она смотрит на свой наряд гордо